Ветераны Великой Отечественной. Мы выражаем свою благодарность тем немногим, кто остался жив и кому мы обязаны своей жизнью. Склоняем свою голову в знак глубокого уважения и признательности за подвиг, что был совершен. Одним из участников Великой Отечественной войны был наш земляк Михаил Павлович Бочкарев. Сейчас, срочно. В октябре месяце 1941 -го года досрочно выпустили из училища, присвоили нам звание лейтенантов корабельной службы и направили на формирование... 75-й морской стрелковой бригады. В Великой Отечественной войне с ноября 1941 года командовал огневым взводом противотанковой батареей 45 миллиметровых пушек в составе 75-й отдельной морской стрелковой бригады под Москвой на северо-западном и Калининском фронтах. С марта 43-го в краснознаменном дивизионе истребителей подводных лодок Северного флота участвовал в наступательной пицама киркинесской операции. Были в обороне города Холмата, он уже сейчас в Новгородской области, такой, в, окруж, в окружении этого города мы э, окру, э, не, не позволяли деблокировать этот гарнизон. Нас в течение трех суток непрерывно бомбили самолеты, наши позиции. Это было примерно 20-25 самолетов. За 40-летнюю службу награжден семью орденами и медалями. В том числе за оборону Москвы и за Советского Заполярья. А в 1972 году Михаил Бочкарев становится контр-адмиралом Черноморского флота. В 2006 году вышла его книга, которую он назвал «Моя война».